Наш следующий спикер – старший сержант танковых войск. Он отлично рисует. В армии написал огромный портрет Брежнева размером 3 на 4 метра в шлеме танкиста. Еще он плиточник-облицовщик, за плечами которого 2 высших образования и 4 незаконченных. Упорство ему не занимать. На режиссерский факультет в ГИКа поступил с 4-го раза. Это актер редкого обаяния. Он снялся в десятках фильмах, каждый второй культовый. Несмотря на это, Александр Баширов не считает себя актером. «Я не актер, я кинорежиссер», говорит Александр Николаевич. Родился в 1955 году в Тюменской области. Актер кино, кинорежиссер, сценарист, продюсер. Окончил ГИК, режиссерский факультет. Член Союза кинематографистов России. Заслуженный деятель культуры Ханты-Мансийского автономного округа. Снялся в более 150 фильмах. Спасибо вам большое, особенно... Спасибо вам большое, особенно я очень благодарен, так сказать, просто целеустремленному такому посольству, как говорится, Татарстана, потому что есть чем гордиться, как говорится, нашему татарскому народу, я бы сказал прямо, да. Естественно, я благодарен и руководству Татарстана, потому что в этом смысле нам, мне кажется, это достаточно перспективная идея, если ее перевести в семинары и так далее, я готов участвовать. Естественно, бесплатно. Да. Потому что за 5 минут и 7 минут не объяснить ситуацию, которая нас вынуждает, как бы, так сказать, вообще-то здесь собираться. Да? Ситуация, мне кажется, удивительно прекрасная. Да. Потому что мы чувствуем собственную нужность друг другу. Вот только что недавно я видел Марата Башарова, да, Марат, помнишь? Да. При встрече во дворе вышел курить, Марат подходит, я ему говорю: привет, привет. Он говорит: чем занимаешься, Александр, любимый? Я говорю: Марат, снимался недавно у студента в ГИКа, сокурсницы моей дочки, которая хочет, как говорится, снять диплом. И первое, что я делаю, конечно, я говорю, что дочка вообще-то, как и все мои дети и внуки, вообще гордятся тем, что они татары. Я не знаю почему, но я знаю почему. Но дело не в этом. В чем смысл жизни? Хотите? Смысл в жизни реализовать себя, реализовать то, что дал тебе, как говорится, тайна, Бог, кто угодно, дар свой. То есть полностью себя реализовать и с восхищением, как говорится, снимать сливки. То есть самому восхищаясь собой можно. Но неважно. Ситуация такая, что смысл в жизни реализоваться, но понять, в чем твой дар. Для этого нужно, как бы, так сказать, познать себя. В этом есть и достоинство, как бы, так сказать, пути. Путь достаточно понятен, это может быть этническая или национальная самоидентификация, но она основана на благородстве, на чести. И в этом есть одно из огромных, как я бы сказал, перспектив, когда ты не озабочен ничем, а двигаешься, как говорится, по протоколу. То есть, например, мой род, там, 700 лет пришли из Бухары, это суфийский орден, да, и они принесли ислам, как говорится, в Западную Сибирь. А со стороны отца это русские казаки, которые 600 лет, куча летописей. В общем, везде бумаги, и это очень интересно изучать. Но вопрос не в прошлом, а вопрос, еще раз повторю,
в созидательном отношении к будущему. И здесь должна быть основа. Основа, она понимание, что такое смирение. То есть, если мы посмотрим с птичьего взгляда на Средиземное море, мы увидим, и Черное море, мы увидим следующее, что все исламские и православные страны находятся в состоянии странного регресса или хуже того. Потому что технологически, культурно, научно, я бы даже сказал бы самое главное, персонально мы теряем, на их взгляд, вообще мы не видим будущего у них. А почему так произошло? Дело не в цветных революциях, а дело в разобщении. И это самое главное. То есть самое главное, мне кажется, персональная ответственность каждого из нас за свое будущее, исходя из восхищения тысячелетними там, нашими предками, удивительными. Но, на мой взгляд, вопрос познания себя – это вдохновенный процесс. То есть нужно вдохновение, нужно усилие, нужно как бы прозрение, чтобы понять, вот она тайна. Вот она тайна, где вот есть иерархическая пирамида, там западноцентризм, а есть удивительная сфера человеческого, как бы так сказать, цивилизационного и культурного равноправия, где мы не знаем, где история начала или конец, и так далее. Везде тайна. И это, мне кажется, смирение должно быть перед собственным величием возможностей. Возможностей, потому что Вселенная непознаваема, и это эффективно, потому что вот служивые знают, что в ратном подвиге есть главное созидание победы, то есть вдохновенное, ясное стратегическое, тактическое мышление. Не все этим обладают, но те, кто обладают, получают звезду героя. Да? Мне так кажется. Александр, а позвольте один вопрос. Вот насколько нам известно, у вас есть очень интересная легенда, связанная с родственниками по линии вашей мамы. Она, насколько мы знаем, сибирская татарка. Да, сибирская татарка. Сибирские татары, мне кажется, здесь, кроме меня, как-то очень маловато. Да. Вы бываете в родной деревне? Я не только бываю, я как бы и мечтаю там побыть. Да. Сейчас я вам прочитаю. Недавно я написал стихотворение. И что с этим сделаешь? Такая жизнь. Я был молодым писателем и поэтом Западной Сибири в свое время и должен был быть учителем русского языка. Но жизнь повернулась так, что, вы понимаете. Это стихотворение посвящено моим друзьям, как говорится, дорогим друзьям. Это спецназ «Касатка» и спецназ «Морпехи» из Северного флота. Вот, снова в ночь, уходим все в броне, лишь в темноте сверкают саблей, есть доля страха, но цель ясна, мы во всеоружии правды. Давай, братан, проснись, вставай, присоединяйся. Находим путь во мраке, на смекалке. Мы чистим мразь и мерзость. Тьма отступает, но тяжко нам еще один рывок. Давай, давай, брат, присоединяйся. Вот, реет новый день. Как флаг, где белый свет и синь небес, но алая заря скрывает нашу кровь, цену победы. У нас восторг, и ты, геройский павший брат, давай, давай, присоединяйся. Спасибо огромное. Александр Баширов.